Четвертое упражнение. Наклон туловище вперед. Ноги у вас вместе. Хорошо. Носки соедините. Туловище слегка наклоните вперед. Руки свободно опущены. Выпрямляясь, поднимите руки в сторону, ладонями вверх. Прогнитесь. Раз. Наклоните туловище вперед. Коснитесь руками ног поближе к ступням. Два. Выпрямитесь руки в стороны. Три. Слегка наклонитесь вперед, руки опустите, четыре, так и продолжайте, раз, два, три, четыре, прогнуться, наклониться, прогнуться, слегка наклониться. Вот вы как? Какие национальные особенности нужно выделить в Одессе. Ну, тем более, что звание резид, это, это, уже национальность. По крайней мере, так бы. Не верит. Не верит? Не верит. Тогда, те, кто не верит, представьте себе мадам Берсон. Представили? А теперь умножьте все это на еще половину. Так вот представьте себе, как мадам Берсо, Готовя зажарку для борща, Обжаривает на сковороде. нарезанные кусочками свиной сахар Оставшиеся шкварки добавляет в пюре. Или, или представьте себе, Если у вас, конечно, есть воображение, как тетя тетя Рыба жарит яичницу с мацом. Между прочим, очень вкусно. Я или, представьте себе, как дядя Петя намазывает корочку черного хлеба чесноком, кладет сверху шматик сала и закусывает все. Topa com o calote na hipótese,